Ребята, мы стоим. Это последняя остановка перед Лазаревским. Разъезд водопадный. Здесь уже слышно, как шебуршит море. Так, приятный звук такой. Здесь парочка прогуливается, она не знает еще, что они будут звездами Ютуба. А мы тихонечко трогаемся в сторону Лазаревского. Вот такая картина за окном. Это самая лучшая картина из поезда, ребят. Вообще кайфовые такие волны. Обалдеть.